Ну вот, на дворе зима. Теперь у меня началась работа дома. Стройка камина. Продолжение. То он у меня стоял не обшитенький. Купил вот такие зеркальца. Доделал низ. Сегодня вырезал. Было у меня 2 листа керамогранита. Вот вырезал. Днище сделал такое. Ну и купил кирпичики. Вон, 2 коробочки. И начал потихоньку. Вот так выложил в рисуночек. И начал потихонечку делать с помощью лазера. Все выставил. Начал делать топку. Так что вот так. Зима. Работа есть.